пустота. Она медленно тлеет, и душа моя чем-то неясным болеет. Мысли сплелись, и нет им покоя. И вот я дождался разрухи, простоя. Шумит голова, словно улей жужжит, трещит по швам мое бедное чрево. Но что-то терзает, что на мне возлежит. Какая суть мне дана? Какое я должен выполнить дело? Проведя в лабиринте последние годы, натыкаюсь все чаще на пропасти и тупики. Что окружает меня? Стены, люди, народы. От каких невежд взрослись такие жалкие ученики? Разочарован, этот мир стал мне чужд, закрывает глаза на тысячи забытых нужд. Реальность его каждого может сломить и с легким взмахом сорвет жизни нить. Я забылся, потерялся в грозе серых туч, потерял и забыл, как выглядел надежды светлый луч. Его больше нет, его втоптали и смяли. Герои, что на глупости своей так долго и упорно стояли. Кто я теперь? Что стало с мальчишкой, мечтавшей о радости и безмятежных ночей? Должно быть, он вышел за тем молчаливым парнишей, что убедил позабыть о сути и роли простых мелочей. Нет, друг мой, ты не забылся. Скорее, ты просто ушел и закрылся. Не поддался этому миру, не отдался разрухе, но поражение настигло, и свалился ты в духе. Меня разрывает на части и капли. Я не верю, что мысли так резко ослабли. Может, пора это скоро пройдет? Почему ты решил, что что-то иное там тебя ждет? Ты сам закрыл в темной башне себя, ни за что унижал, разрывал и гнобя свои чувства и мысли, себя подавлял и в конечном итоге толком ничего не получал. Провозглашая себя жалким королем, ты душу кормил рыхлым углем. Король без власти, строя, народа, лишь наивно смеялся над ликом урода. И вот, что стал с великой мечтой, что зерном посадил свою почву гноя, не стало ее, она стала никчемной, пустой, и не найдешь ты теперь ни минуты покоя, пока не найдешь и не дойдешь до нужного прибоя. Но сколько времени впустую пройдет, и сколько людей безвозмездно уйдет, сколько нервов и боли придется прожить, чтобы понять, что возможно не существовать, а обычно прожить. Но вовек не уложится мечта существа, которому жизнь безответно коварна, и сам персонаж поступал неблагодарно, к людям их жизни подбирал дурные слова.